Девочки, всем привет! Только пришли домой недавно, ходили в детский мир ребенку за продуктами некоторыми. Зашли в Литуаль, в Улыбку Радуги, Фикс Прайс. В общем, много покупок. Сегодня мы посмотрим покупки Литуаль и Улыбки Радуги. Решила поучаствовать в акции. Посмотрела Юлечку Мими. Ссылка будет в описании ее канала. Очень интересно. У нее тоже покупочки. Должно тоже сегодня видео выйти. В общем, посмотрите, очень интересные у нее обзоры. Юленька, привет. Поучаствовала в акции, зашла на сайт их, оформила анкету, пришел промокод мне на телефон и написали, что подарок меня ждет на кассе. Подошла к девочке-консультанту на кассе в Литуале, и она мне дала вот такой подарочек. Бальзамчик для губ. Ну, такой, с карамелькой. Его там немного. Вот, не открыть. Его там немного. Там буквально 2,5 грамма. Я уже попробовала его на губки. Легкий аромат карамели. Прям легкий, неприторный запах. Вот. И дали мне купон на скидку. Покупаешь на 300 рублей, скидка 100 рублей. Я решила взять масочки. Тканевые и не тканевые. В общем, вот такую кису я взяла. Масочку с мордочкой. Это очищающая маска. Давайте посмотрим ее обещание. Глубоко очищает и сужает поры, убирает жирный блеск, способствует уменьшению угревой сыпи. Способ применения вот ее стандартный 10-20 минут. Вот. Вторую масочку я взяла. Вообще я люблю маски пленки на самом деле. Нанес, потом снял и решила взять вот такую глиттер Диамонт. Маска пленка для лица с глиттером черная. Угольная пудра в составе, экстракт икры, цвет черный. Давайте почитаем про нее. Камера моя. Маска пленка для лица с глиттером черная. Маска пленка очищает поры, уменьшает несовершенство кожи. В ее состав входит абсорбирующая угольная пудра, а также питательный экстракт жемчуга, экстракт икры. Маска подходит для всех типов кожи. Вот способ применения. Если что, поставите на паузу, посмотрите меры предосторожности. Ай, фокус потерялся. В общем, вот такая вот масочка. Она с блесками. Посмотрим, что получится. Вот. И последнюю я взяла на пробу. Это, вы знаете, это не маска пленка. Это какая-то подушечка. Я ни разу не пробовала. В общем, попробуем. Я вам потом расскажу в пустых баночках про нее. Двухсторонняя подушечка для очищения кожи лица, черника. Двухсторонняя подушечка тщательно очищает кожу лица, отшелушивает, делает кожу гладкой, свежей. Активно питает кожу, обеспечивает входящий в состав комплекс растительных экстрактов. Экстракт черники обладает антиоксидантными свойствами. Господи, что делает моя усталость? И питает кожу. Подушечка подходит для ежедневного использования. Вот такой способ применения. Протирайте кожу сначала гладкой стороной подушечки, а потом рельефной стороной, избегая области вокруг глаз. Смойте состав теплой водой. Вот, в общем, попробуем. Я не знаю, какая там подушечка. Знаете, мне кажется, она какая-то тканевая. Ну, в общем, посмотрим в пустых баночках, что там будет. Не знаю. Вот. Стоила вот эта масочка, стоила там уже акция на них была, на эти масочки, не со скидкой. Это 146, если не ошибаюсь, с копейками. Это 98 с копейками. И это 98 с копейками. Но девушка предупредила сразу. Если вы будете использовать купон на эти 3 маски, то будет скидка не 100 рублей, а чуть поменьше. Вот такой вот мне чек дали. Можете посмотреть. Не знаю я. В общем, видите, тут уже, мол, со скидками получились они. Цены изначально нету. В общем, когда он пробил первый раз, 333 с копейками была сумма.
Ну, в общем, да, где-то вот 70 рублей получается, даже больше. Ну, почти 80 рублей получилась скидка, не 100, а 80. Ну, в принципе, тоже хорошо. Потому что они во всех магазинах, как вы знаете, на акционные товары действует какая-то еще дополнительная скидка. А эти масочки были, еще раз повторюсь, со скидочкой. Так, с Литуалем все. Забежала, я хотела в улыбку радуги, думаю, может, там памперсы есть. Но не хотела, если честно, на детский мир тащиться, что он в другом месте был совершенно. Там памперсов не оказалось, но думаю, что зря я зашла, что ли. Говорю, покажите мне маски. Что-то меня в Литуале пробило на маске, решила в улыбке радуги маски посмотреть. Сказали, что у них есть акция, маски стоят по 45 рублей. Вот такая вот с авокадо. Я взяла одну у них, потому что девушка сказала, что есть еще с кокосом, а кокос я люблю, и решила сходить в другой магазин. То есть в улыбку радуги, только в другой. У них, потому что с кокосом не оказалось. Интересно тем, что она из Кореи, то есть сделана в Корее. Вот ее все обещания. Маска для лица авокадо с экстрактом авокадо увлажняет и питает кожу. Предупреждает первые признаки старения. Делает кожу более упругой и эластичной. В общем, взяла одну масочку, она попросила меня карточку дать ей. И на карте оказалось 39 баллов. В общем, эта маска вышла мне 6 рублей. Не поверите. И еще вдогонку мне дали вот такой вот пробник потестировать. Черный жемчуг. Гиалурон и ледниковая вода. Дневной крем. Насыщенно увлажняет. Идеальная база под макияж. Дневной крем. Гелевая текстура. В общем, ну, нанесение как обычно, в общем. Поставьте на паузу, почитайте. Распределить по коже и так далее. На этом я не остановилась, а сходила в другую улыбку радуги. Там не оказалось тоже таких с кокосом масок. И зашла я в третью и нашла с кокосиком. Вот такая вот. Взяла я таких 5 штучек. Давайте посмотрим обещание. Увлажняющая маска для лица с кокосовым маслом. Увлажняет, разглаживает мелкие морщины, смягчает, устраняет шелушение. Ну, обычно, да, кокосовое масло в чистом виде, если использовать, да, оно очень хорошо борется с шелушением и увлажняет. В общем, девушка на кассе, вот предыдущая, с которой первую вот масочку покупала в первом магазине, сказала, я попробовала, говорит, я только поймала одну маску, говорит, я даже сама расстроилась. Пахнет она действительно кокосиком. Она говорит, увлажняет очень шикарно кожу, то есть увлажненная. Я взяла таких 5 масочек. Такс. Они были по 45 рублей. Ну, там еще с копеечками, копеечки, не буду вам говорить. И повторила вот эту вот одну масочку еще. И дали мне на кассе вот такой же пробник черный жемчуг. Спасибо вам за обзор. Подписывайтесь на мой канал. Пока.